Здорово. Я очень часто вспоминал крапленую колоду. Было много фокусов на канале, очень эффектных с такой колодой. Но что делать, если вы не хотите покупать такую колоду, но хотите показывать такие фокусы? На самом деле, ответ очень прост. Вы можете сделать такую колоду дома вручную, если у вас есть вот такая колода. Это у нас Bicycle Standard. Я, как вы видите, взял специальный объектив макро, чтобы мы могли все увидеть четко-причетко. Вот так вот изблизи. На самом деле, если как-то закунуться вот в историю крапа, то даже если брать ангелочек, то шулеры обрезали вот здесь вот такие вот крылышки. И таким образом они находили у кого туз, у кого король. Одно крылышко подрезано. Это был король, два крылышка подрезанных, это был туз. Но ну, вот а мы видим, байсикл узнали об этой схеме и уже завод, заводом производителя вот здесь вот они вырезали. И так, на самом деле, очень много раз изменяли рубашку, но, как мы видим, все равно эта колода безумно подходит под краб. Итак, давайте смотреть, как же все-таки можно это все сделать. Как правило, краб идет вот в таком вот положении. Вот этот вот цветочек у нас идет за карты. Вот этот цветочек, очень часто я видел, идут за масть. Но на самом деле я не особо отношусь к тем, которые любят такой краб, я вот это вот беру как карты, а дальше уже вы можете брать как вы хотите. Я вам покажу много вариантов. Итак, поехали. Если мы хотим здесь нарисовать карты в этом цветочке, как это все делается? Например, я все время беру вот так вот. Я все время беру центр как туз. То есть мы зарисовываем одну центральную вот эту вот точечку. Все, это считается как туз. Если брать все остальные точки, которые вокруг центральные, то это у нас обычные карты идут. Это 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То есть они начинаются с верхней и по часовой стрелке вот так вот идут по кругу. То есть мы еще раз повторим. Туз центральная и теперь 2, 3, 4 до 9. Хорошо, но у нас идут дальше цифры. 10, и потом пошли валет, дама, король. Что делать в этом случае? Ну, а здесь мы уже можем комбинировать. Вот смотрите, например, 10 – это у нас центральная и верхняя зарисованные. Валет – центральная и правая. Дама – центральная и еще правая. Король – центральная и ниже. То есть, вот таким вот образом вы можете это все соединять. К примеру, можно взять не центральную и верхнюю, а, например, верхнюю и нижнюю правую и вот так вот если провести линию и вот так вот то есть вы можете соединять еще раз повторюсь эта колода полностью подходит под краб то есть тут уже ваша фантазия не ограничена но я опять же говорю это такая схема которую я привык вам ее советую вы же можете использовать свое придумать абсолютно свою схему но вот мы видим туз пошли дальше, и потом вот так вот соединять две точечки. Хорошо. Что делать с мастями? С мастями у нас уже намного больше вариантов. Можно сделать вот здесь вот. Порядок я, конечно же, вам тоже не буду навязывать, но я привык к такому порядку. Пик, черви, крести, боби. Вам, понятное дело, может быть по-другому интересно. Вам может, например, удобно две масти подряд черные, потом две красные. Но вот, например, мы берем слева я зарисовываем пик, черви, крести и буби. Один, вот этот вот рисуночек, мы не трогаем. Далее можно также еще масти сделать вот здесь вот, вот пик, крести, черви, буби. Также можно сделать вот здесь вот на чайках пик, крести, черви, буби. То есть на самом деле вы подумаете, да, это же нереально так быстренько все вглядеться, все понять. Но на самом деле с временем вы будете тренироваться и потом у вас просто на лету все будет схватываться. Это точно я вам хочу сказать. Но если вы хотите как в классику, то тогда берем масти на вот этот вот цветочек. Здесь уже как ваше душе угодно. Например, вот так вот вертикально две соединяйте. Это у нас пик, черви, крести и боби. То есть у нас все они зарисовываются. Понятное дело, еще также особенность есть. Нужно обязательно, очень обязательно зарисовывать две стороны. Потому что у меня была ошибка. Я на одной карте здесь нарисовал, а с другой -то стороны забыл. И вот это вот очень важно. Также мы берем обязательно какой колоды Какая колода цветом, такой берем и маркер, фломастер. Но самое главное, не ручку. Мы это все делаем таким образом. Берем, например, синяя колода, синий маркер. И совсем немножко мы надавливаем вот так вот на вот эту вот рисуночек, на точечку. Далее мы протираем пальцем, чтобы яркая такая краска, она более стала как прозрачная. Если, например, взять и просто вот так вот зарисовать, то оно будет заметно, это уже по себе говорю. Но а если вы возьмете маркером, дотронетесь до этого, например, до точечки, и потом еще пальцем протрете, то тогда этот цвет станет более такой как бы незаметный и на самом деле как вот я пробовал зритель абсолютно не замечает если там краб или нет он просто не думает что колода это крапленая, ни не, не к чему присматриваться. Он следит за фокусом и все. Ну а вы уже, понятное дело, делаете то, что вам нужно, какой фокус вам нужен. Вот такой вот, ребята, был краб. Но ну, давайте мы сейчас попробуем прокрапить колоду. Итак, смотрим мы: это валет черви. И теперь поехали. Валет то есть мы помним, центр и вот эта вот штучка. Это мы зарисовываем. То есть, точку здесь и точечку здесь. Это у нас валет. И теперь черви. Здесь же, как я уже вам сказал, черви, вы выбираете любую часть. Можете здесь, например, пик черви, вот эту зарисовать. Можете вот здесь пик черви. Можете здесь пик и вот этот вот черви. То есть еще раз говорю, схемы здесь безграничны. Можете выбирать любую схему, придумать свою, использовать мою, как угодно, это все ваше дело. Вот такой вот, ребята, был Краб. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь. До новых встреч. Пока.